Со сцены в этот вечер звучали только военные песни. Перед зрителем выступали творческие коллективы, хор курсантов Института береговой охраны и духовой оркестр. Затем, как виртуозно играли военные музыканты, наблюдали не только взрослые. Мне понравился концерт, очень хорошие песни. Со сцены звучали поздравления в адрес сильной половины Анапы. Ведь недаром это город с удивительными воинскими традициями. Здесь честь отчизны отстаивали во все века ее истории. Поэтому и заслужил город свое почетное звание. Анапские ветераны были первыми, кто выдвинул идею о присвоении Анапе звания города воинской славы. Голоса звенят, прямо в сердце поет, и поет морская душа. Вечернее небо над городом окрасилось всеми цветами радуги. Из 23 мощных залпов в честь Дня защитника Отечества был дан салют. Кстати, в городах воинской славы салютование в День Победы, в День города и в День защитника Отечества обязательно.